Мой взрослый сын, моя отрада, моя надежда, моя боль. Для счастья мне всего лишь надо наговориться, сын, с тобой. О том, о сём, о жизни личной спросить, как будто невзначай. В ответ услышать: «Всё отлично, ты, мама, не переживай». И стать спокойной ненадолго, ведь думы сердца не унять. И счастье для тебя у Бога просить, просить, не уставать. Сегодня день прекрасный самый, ведь появился ты на свет. Мужал, мудрее стал с годами, пропал от робости и след. Пусть будет жизнь твоя, как повесть, где ярок каждый эпизод. Душа чиста, спокойной совесть, удачным, добрым каждый год. И будет дом, где ждут и любят, где льется звонкий детский смех. Пусть сын сопутствует повсюду, тебе везение и успех.